Зыгина здесь вот эта яма существует уже года два иначе как на джипах тут не проедешь, даже на джипе реально невозможно Проведен какой-то ремонт, быстрее всего, что кто-то сам засыпал это все Тут глубина ям приличная Вот и продолжается история с червоным шляхом Мы сами видим да Червоный шлях на отшибе, центр города. Центральная улица буквально вон 100 метров, 150 Октябрьская. То есть все здесь вот в таком состоянии. Ну, смотрите, центральная улица, администрация и приколы нашего городка. Яма ошеломляющего размера. То есть реально, смотрите, ну, чтобы было понятно, вот с уровня... Вот это моя нога. То есть реально мы сами видим, что тут происходит.